Доброе утро всем. В общем, ребятки, сделал я внутри, как хотел. Внутри этот простор свой для всяких вариантов дежурств, халтур, аварий и так далее. Естественно, в основном там у меня внутри расходные материалы. Было несколько вариантов, как это сделать. Это не конечный вариант. Как говорят, война план покажет. Посмотрим, как он себя покажет в плане эффективности доступа, манипуляций со всеми этими расходниками, инструментами и так далее. В машине вожу в основном расходники. Все инструменты лежат в складе, и когда еду туда, куда мне нужно, я тогда его беру с собой. Тот инструмент, который мне нужен. Вот. Как это все в практике потом покажет, расскажет, увидим. Пока вот такой вариант. Некоторые моменты мне не нравятся. Ну, нет большого опыта. Проехал всего лишь 2000 километров. Так что посмотрим, как оно-то будет. Ну, а сейчас я вам так примерно в общих чертах расскажу, покажу, что там есть все. Ну, а пока я пойду туда, к этому отсеку или простору, или помещению в машине. Посмотрите, как это было все перед этим, как это все так делалось. Ну, там такие маленькие зарисовки, как все это выглядело перед этим. Так, уважаемые, вот это вот все было у меня в каморке номер 2. И вот сейчас мы это все будем перегружать уже в тот автомобиль, который получил. Каморку номер 3. Так вот получилось. Вот это все, ребята, я возил в легковой машине. Это кошмар. Ну вот сейчас просто перегрузил. Естественно, потом будем делать, делать стеллажи, верстак, все тут потом будет. Ну вот так вот пока запаковал. Вот. Фуй. Кошмар. Даже не верится, что это было все в легковой машине. Ну вот. Все сюда влезло. Конечно, это все бестолково, потому что если низ положу все это, а половина пустует, значит будем делать какие-то стеллажи, какие-то полочки, какой-то верстак придумаем. Вот, ну это в недалеком будущем все реализуется. Естественно, вы у этого все это будете видеть. А пока всем спасибо за просмотр и всего доброго. Не знаю, как у кого. А у меня первый день отпуска выглядит так. Так вот. Целый день делаем для вот этих вот баночек, бутылочек, или как их назвать, ящичек, чтобы был в машине, куда их положить. Был на колесиках. Ну вот это вот целый день. С самого утра. Вот так вот. А еще надо крышку сделать. Вот. А потом все почистить, убраться. В общем, весело еще. Вот так вот. Отдыхаем. Так, почти готово. Осталось с нержавейки 8 шурупов тут поменять. Там дырки просверлил и там поменять, но уже сил нету. Там снизу. Вот, а уже буду, вернее так, снизу, то уже буду там потом. Все. Собираю весь этот бардак и едем отдыхать. Еще купаться, мыться. В машине порядок привести. В общем, все шабашно. Хорош. Это вот так вот все получилось. Временно загрузил. Завтра праздники, отдохну, доделаю потом. И придумаю, как тут и где что будет стоять, чтобы не мешало. Потому что баллонами так часто не пользуешься. Конечно, надо под руку, так чтобы было. Ну, примерно так. Все, поехал отдыхать. Всем спасибо и до скорых встреч. Доброе утро всем. Промежуточный этап. Вот так вот немножко мы тут все поставили пока. Доски еще не убрал, там уже так вот, ну такой вариант, посмотрим, как он будет в движении,
как еще, что тут, может верхний ящик еще сниму какой-нибудь там, чтобы оно было более стабильно. Ну вот, пока так вот, там посмотрим. Модернизация авто продолжается, ну и где она продолжается? Естественно, на кухне, так как места нету, а машине холодно. Так, нарисовали, сейчас будем сверлить. Колесики надо сделать нам. Раз. Так, шестерочку. Вот одной рукой ставилась. Ну, вот. Сейчас подставочку и вперед будем сверлить. Так, ну, ребятки, собрал я колесики. Вот они крутятся. Это 4 шурупчика у меня не хватило, но это потом доделаю. Так, ага, вот тут 2, да, и тут 2. Ну, надо купить, потому что это кухня, не гараж. Вот. Закручивал я вот это вот все вот этим вот инструментом. Вот. Классная штука. В общем, в любом случае, когда есть инструмент, конечно, это, что там говорить. Приятно работать. Тут вот трещотка внутри. Крутится он как хочет. Ну и закручивается. Покупаю по одному ключу. Там, раз в месяц, один раз в 2 месяца. Ключи дорогие. Чуть, я не знаю, что-то в районе 20 баксов. Ну, хочу набор полностью сделать, пока так купил самые необходимые 10, там 8, 10, 13 и 17, по-моему. Ну, а все остальное там пока докуплю потом. Ну и еще такой вот купил себе этот. Так, это сейчас закрою. Еще себе купил вот такой вот. Тоже как такой своего рода карманный. Тут и трещотка есть, удлинитель трещотки, и как бы маленькая отверточка потом, головки маленькие, ну и куча бит всяких. Вот, мне единственное, что не понял, почему только вот плоская одна бита. Ну все, но этот стал что-то порядка сотки баксов, если не больше чуть-чуть. 2600, сотку евро он стал. Вот. Ну, классно. Такой карманный, экономит, как правильно сказать, экономит время, когда идете с собой и знаете, что куда там идете на какой-то просмотр или чего-то, то это... Сейчас я не могу головку достать, биту не могу достать одной рукой. Не хочет. Вот, то он как бы экономит очень много времени. Пришлось положить телефон, потому что с телефона снимать мне это не получается достать. Так, ну это не обзор, да так просто усовершенствование автомобиля. Так, и попутно тут пару этих таких маленьких, чем это все делал. Сейчас еще покажу, чем это все сверлил. Вот так вот он закрывается. Так, закрылось, это все. Единственное, что неудобно, вот это вот пластмасса на пояс. Я пробовал цеплять на пояс. Ну, бесполезно. Ломаю. Ну, не ломается, теряешь ее. Сел, присел, она упала. Поэтому таскаю в руке. Его купил как дополнительный, потому что у меня есть этот, я себе купил швейцарский, вот этот вот. Вот, с ним по пути 90% всех работ делаю. Плюс я ищу себе там, он в наборе был как бы, вот, головка с битами. Плюс там удлинитель есть еще. Ну вот такой вот. Биты себе поставил, какие мне нужны. Вот которыми больше всего пользуюсь. Но бывает не хватает. И вот когда практика показала, так купил уже этот постоянно лежит. Вот, если этим не справился, так или вернусь, или уже заранее беру с собой. Сейчас покажу, чем это все сверлил еще. Тут. Ну, а потом, когда все закончу, естественно, покажу, зачем эти колесики такие вот делал, чтобы они крутились. Так, ребятки, сверлил я все это. Ну, это тоже не обзор, так просто пока делал, так тут вам покажу. Сверлил я все фистула, или фистол, как он правильно, не знаю. Вот. Это тут все вспомогательное такое.
биты длинные, там короткие, это такой с собой взял, пошел. Дополнительные держать. Под ним там всякие биты. Вот, с этой стороны. Так, тут сверла все, но они же под этот патрон быстро заменительный. Вот здесь все вот эти прибамбасы. Так, тут сверла по металлу, на вот этот же патрон. Ну, то есть вот сюда вот вставляешь его быстро, раз и все. Вот, этот ящик мы закрываем. Вот он закрывается раз, и уже можно его нести, да? А тут открываем, ну, а тут все у меня для этой. Все у меня для шуруповерта. Ну, комплект покупал сразу и этот, и нижний, чтобы уже все было сразу. Ну, и там, по-моему, что-то какая-то была акция, если все купишь. Не помню. Что-то не помню. Что там было еще. Вот. Ну, вот как-то так вкратце. Потом, если что, так дойдет руки или времени, так сделаем побольше обзор. Уже инструментов много. Тележку собрал. Осталось все теперь приклеить. Ну, а потом посмотрим, если она оправдала свои... Никак, как сказать-то правильно, свое предназначение или свою идею. Ну, это потом все увидите. Намазюкали мы вот такое вот безобразие. Сейчас разотрем. Если что, добавим еще, чтобы мало не было, нам не жалко. Вот. По краям надо будет еще добавить. Сейчас добавим, так, это выбросим. Угу. Вот оно быстро назад возвращается. Только что ж поливал. Может, там уже нечего поливать? Да нет, вроде ж лилось хорошо. Ага, пошел процесс. Так. Краешек добавим, чтобы тут хорошо держалось. Вот аж так. Так. И поставим сейчас этот ящичек. Так, где у меня спереди? Там перед. Так. Фуй. Ну, а сейчас все теперь выровняю. Вроде как ровно, да? Ну, вот тут вот с этой стороны уже чуть-чуть. И все. Ну, вот такую конструкцию потом еще сверху доделаю и поставлю в машину. Чтобы был на колесиках, его уже, ну, неподъемный, ребят. Факт. Такой конструктив он получился. О, внизу, понятно, платформа для колесиков, а сверху, так как там внутри ручка, ничего сверху не поставишь. Так такую маленькую вот скромную платформу сделал. Там кое-что он где-то треснуло, так потом эпоксидкой залью. Вот, высохнет, и такой ящичек у меня с инструментами. А тут аж 4 коробочки, там внутри еще, в общем,
Ну, все будет какой-то такой, ну как, мобильный своего рода. А там посмотрим, как он будет в работе. О. Ну, пока это просто под весом стоит. Хаос модернизации продолжается. Не все так просто, как кажется на первый взгляд. Уже осталось совсем чуть-чуть. Очередной промежуточный этап. Приводим все в порядок. Так, сейчас тут все позаметаем. Ну и потом поставим все остальное, и уже будет все красиво. Так, ну почти готово. Завтра это еще вот уберу пылесос, уберу тут то, что тут не надо. И потом уже тогда сниму и расскажу, что мы тут с Вовчиком, как мы тут все победили. Ну вот такой у меня просторчик организовался. Купил я ящички, коробочки. Как смог, так вот поставил. Так вот оно все это выглядит. Вот здесь у меня справа внизу, вот здесь у меня все такое, что как бы практика показывает, нужно под руку. Открыл сразу, достал, взял и пошел. Это такой рюкзачок аварийный, там куча всякого инструмента. Рюкзачок весит 15 килограмм. Здесь такое быстро такая мелочевка, там дюбеля, ВДчка, ключи всякие, ну клей, отвертки, такое как бы быстро, что нужно взял, такое необходимо, чтобы не таскать все. В самом низу, так здесь у меня этот стоит, как он, в самом низу этот стоит, как он, здесь болты, шурупы, гаечки такие, ну там гаечки, тут в основном, тут у меня, тут внизу шурупы, тут вот именно здесь шурупы там, такой взял, пошел и все. Вот в этом деревянном, здесь там 3 ящичка, в каждой ящичке там свои отдельные наборы лежат, что нужно, это тоже практика покажет, что нужно, что не нужно. Сделал его на колесиках, чтобы можно было оттащить, потому что тяжелый, килограмм на 20 вот, весит все это. Рюкзак сделал через ручку, чтобы не это, падает, чтобы не летал по машине, все это. Вот сверху сделал тоже такую коробочку, чтобы можно было что-то поставить. Определимся, с каким ящиком еще. Это такой временный, тут просто бубен нужно отремонтировать. Так, вот в этом нижнем ящике, вот в этом, ну, там баллоны. 2 баллона лежат, так как их часто не трогаешь. Но еще потом подумаю, так его поставить или поперек. Размер точно не знаю, если поперек войдет. Поперек сильно не хочется, потому что вот здесь вот у меня вот это вот открываете, и аж простор увеличивается, аж в кабину можно что-то длинное положить, там сиденье поднимается за один рычажок. Вот. Ящички вот эти все, которые купил, все их подписал, чтобы не забывать, где что лежит. Там инструменты, вентили, сантехника, электрика, скотч, запчасти, это все такое, там болты, шурупы, изоленты, вагошки, все такое, внизу силикон. За ним, за вот этими ящиками, у меня еще стоит, как бы есть отсек, там стоит лестница на 4 ступеньки, такие маленькие, плюс там 2 набора с головками, один с ключами. Есть там еще кожаный такой чемоданчик у меня по жалюзям, он у меня там сделанный. И плюс еще там такой материал, сетка, не сетка такая, это фольга или с дырочками, вот этот фольга, который, ну, можно материал какой-то там закрутить, замотать, чтобы не ломалось. В белом у меня все для покраски. Вот там тоже какая-то мелочевка, там эти ремни, чтобы затягивать то, что не везешь. Вот, ну как-то так вот вкратце я это все построил. Но по мере, как сказать, по мере вот езды, процесса езды, пробования там или практики, или как, не знаю, как правильно сказать, смотрим, что лучше. Уже некоторые тут варианты уже изменились, коробки тут переставлялись. Сразу раньше хотел сделать стеллаж здесь. Можно через фирму, можно самому, там круто все продумывал. Но что получается? Стеллаж, он тут намертво. Уже ничего не сделаешь. Надо, допустим, освободить, что-то перевести куда-то. Уже не получится.
Поэтому пока оставил вот так, там посмотрим. Неудобство этих, конечно, ящиков надо в нижний, надо верхний снимать. В общем, манипуляция. По сути, если будет стоять стеллаж, то же самое. Но тогда как бы не нужно снимать два, чтобы достать нижний. Не знаю, посмотрим, как оно все будет. Не тот размер, чтобы тут делать какой-то стеллаж. Ну, не говорю нет. На дверях подумал, там сзади на дверях, сейчас покажу, вот такая идея возникла, сейчас посмотрим. На дверях возникла идея, вот этот вот простор, здесь видел, такая дается сетка сюда вовнутрь, ну там, я не знаю, миллиметр она или два, с отверстиями, в которые потом уже вешаешь такие коробочки или ящички, как они называют. Буквально вчера это видел. И довольно-таки мне понравилось. Нижний этот может не стоит. Так как, ну вот это хочу переделать, потому что это такая бумажная. Чуть-чуть на одну дверь уже нажал, тут лопнуло, что-то возил, не знаю. Вот, поэтому мне вот это не нравится. Сюда что-то посильнее, ну слабенькое это. Хотя бы миллиметра 4 есть такая у нас. Вот. А наверх вот подумаю, посмотрю сетку. И придумаю, как ее вот сюда сделать. Потому что место гуляет. И прям там у него классно так было все разложено. Вот. Ну, я говорю, это опыт. Посмотрим, как оно все это будет. Вот, показываться. Так, ну а вот так вот салон с этой вот задней части выглядит. Сейчас я открою дверь. Вот. Ну, не знаю. Меня как бы устраивает. Там вариантов, конечно, много. Вон там лестница у меня стоит сзади, да, вон, если видно. Я сейчас попробую это переключить, чтобы вам приблизить. Так, оно сейчас. Видно? Ага, ну вот. Там вот лестница, там это, ну. Так вот, ну вот. Так вот. В конце концов доделал. Столько времени все это. Вот эти вот колесики, мне такое ощущение, что они вот неудачно я их выбрал. Вот эти вот малюсенькие. Они как бы продавливаются под большим весом. Ну, не знаю, пока. В прошлый раз пробовал, такое ощущение, что они как бы вот эта вот резинка, она продавилась. Ну, не знаю, потом посмотрим. Время покажет. Так, если что, так переделаю на большие. Запас там есть. Вот. Так что вот как-то так вот, не знаю, скромно, оригинально, со вкусом, с запасом. Ну, в общем, есть теперь, ребята, куда что грузить, потому что в каморке номер 2 это было что-то страшное, что-то с чем-то. Очень много, конечно, это было в ней, и что-то где-то чего-то как-то достать, найти, ну, просто было нереально. Так что вот сейчас доволен. Доволен, и сварку можно, и баллоны, и тут уже возил и такое. Я сейчас фотографию вставлю, покажу, что тут было загружено, что тут вез. В общем, места, конечно, намного больше, но не до бесконечности. Так что вот так. Будем трудиться. Всем спасибо и до скорых встреч.